Друзья, всем привет! Сегодня приспичило нам съездить в магазин. Дело в том, что мы получили пенсию недавно. Вот 11 числа, 12 числа мы получили пенсию. Зоя ходила в местный магазин. У нас здесь 4 местных магазина. Кто не знает. Вот, но они частные магазины. А буквально 3-4 километра от нас находится следующее, другое село по трассе. Там магазинов много очень. Вот, и мы до Нового года как закупались, и все. А после Нового года мы даже и ни разу и не закупались как следует. Деньги ляжку жгут, поедем на месяц. Хлебушка купим, молочка и колбаски. Потому что опять обещают снег. Да, пока погода, сегодня морозно. Мороз. Да, был сегодня ночью двадцатник. Но ночью был. Сейчас потеплел, сейчас 15 градусов. Машину я сейчас вот завел, только что пришел. Вот, нормально все. Сейчас выйдем мы и потихонечку поедем. Закупимся. А тогда мы будем показывать, сделаем обзорчик, Зоя сделает обзорчик, что мы купили, по какой цене. После Нового года, какие у нас цены сейчас. Вот я говорю, ни разу не были. Посмотрим на цены, что там изменилось, что там не изменилось. Как за нас правительство позаботилось о пенсионерах. Так поэтому, ребята, вперед и с песней. Всего лишь 20 лет отделяют нас от светлой эры всего человечества. Друзья, чудная погода, вообще, хоть морозно немножко, но сейчас градусов 12, наверное, здесь, на улице-то, я имею в виду. Вот, приехали мы в магазины, Зоя уже пошла вот в Эко-птицу, потом зайдет в Магнит, естественно, ну а потом мы, конечно, подъедем к Пятерочке, потому что мы будем затариваться сегодня на полную катушку. Вот, ну а я посижу, как обычно, в машине, подожду ее, потому что, кто не знает, я на костылях. По магазину я не ходок. Ну вот, друзья, с магазина Магнит мы подъехали к Пятерочке. Зоя же пошла туда. И я, наверное, тоже пройдусь. Разомну свои кости. Друзья, и напоследок вот заехали к себе в магазин. Уже в свою деревню. Зоя докупит, что не докупила. И уже поедем домой показывать покупочки. Ну, слава богу, все магазины обошли, объехали. Вот стоим на железнодорожном переезде, ждем, пока пройдет какой-то поезд. Так вот, добрались мы до дома, слава богу. И я сейчас вам сразу покажу, что я купила в местном магазине у себя. Это в самом конце, потому что пакет у меня вот лежал прям рядом. Я вот выложила тут немножко совсем. Я не купила яблок ни в Пятерочке, ни в Магните. Яблоки либо мелкие, дешевые, до 50 рублей, либо хорошие, уже за 100 и выше. Ничего нет. Я говорю, поедем к себе в магазин, у нас были по 85 рублей. А заехали в магазин, я купила яблок по 75 рублей, вот так. Вот таких. Очень, знаете, хорошие яблоки. 75 рублей килограмм. Это вот в деревенском магазинчике. Вот, и там заодно я купила что? Вот такую колясочку колбаски опять взяла, только она другая. 300 рублей килограмм, пахнет бесподобно копченая. Какая-то мозаичная, не знаю, что за колбаса. Так, еще взяла белорусский хлеб. Белорусская колбаса. Хлеб фермерский. По 230 рублей килограмм. Я его как-то раньше брала один раз. Вкусный, понравился нам. А вот еще взяла. Так, печеньки вот такие. Это дешевые печеньки. Вообще по 120 рублей кило. Она мне говорит, возьмите к чаю, хороши. И я взяла немножко. И вафельки. Вафельки по 210 рублей килограмм. Вот такие вафельки. Все, вот покупки это местные. Сейчас покажу сразу в аптеку. В аптеке была. Даже еще ничего не выставляла. Без аптеки нам никуда. Особенно мне. Виталику набрала. Хлоргексидин спиртовой
Какой же он цен-то, интересно, знаешь? 20 рублей. О, да это ж нормально. Это дешево. Это да, это вообще... Я поэтому говорю, давайте 4. Да. И простого. И простой. Наверное, такая же либо цена. Вот как это понимать? Вот объясните мне. Это вода, А это спирт. а это спирт. А, нет. Это вот получается по 11 рублей вода. А спирт 19 рублей. Ну тогда все правильно. Вот, 4 вот таких взяла, простых. Потом взяла что? Панкреатин взяла. Ладно, не буду цены говорить. Там ерунда все это. Это себе от давления взяла. И от изжоги взяла. Ну, 4 сотни отдала все равно. Вот сейчас как нажремся, Вроде ничего не будем. покупочек, и будем... Панкреатин есть. Да. От изжоги. А от изжоги тоже. Ну вот и в чем дело. Ну, в общем, это аптека. Давай мы сейчас уберем Я здесь. все уберу все и покажу, что купила я, наверное. Ну магнит и... Магнит это, там и мало у меня, птица. маленькие покупочки, но все равно покажу. Давай, все. В магазине мы были давно, еще перед Новым годом. Это уже почти 3 недели мы не были. Поэтому в этот раз закупились по полной. Да и тем более, это пенсию Пенсию добавили. получили, да. Ну, добавили, да. Поэтому Гуляем. разгулялись маленечко. Так, я перед тем, как в магнит, зашла в Экоптицу. Я туда всегда захожу. Что-нибудь да прикуплю. Нужно было Тимошке и коту что-то покупать, варить. Вот взяла 2 упаковки, им называется крыло, маховая часть цыплят бройлеров. Ну маховая часть это самый Это кончик. кончики, да, кончики. Да. Вот, и вот взяла 2 упаковки, почти 2 килограмма здесь. Варить им кашу. Так? Ну положи вот это на пол. Так. И еще взяла, что я там? Она была прям какая-то подзамороженная, а сейчас растаяла. Вымя взяла. Чье вымя? Вымя говяжье, коровы. Вот такое вымя, чистенькое. Я ее промою, вымочу и буду варить. Это деликатес, вкуснятина. 50 рублей килограмм. Мы потом вам покажем, Да. как будем варить Вымя говяжье. говядину. 50 рублей килограмм. Вот, 2 килограмма здесь. Так? Оно очень сильно уваривается. Ну, посмотрим. И что? И взяла 2 кусочка мяса. Мясо по порядку отрублено по 250 рублей кило. Вот такой кусочек. Тут косточка небольшая. Ой, прям вот маленькая косточка. Вот так идет косточка. Здесь мяско, но тут чуть-чуть салится. Вот. И вот такой. Только я специально взяла. Это вот срежу кость. Вот. А это, может быть, даже кусочек посолю. Ну, в общем, не знаю. Посмотрю. Разделаю, погляжу, что к чему и почему. По 250 рублей кило это нормально. Вот. Это вот такие покупки были А это вот. в Экоптице. А это, Это в Магнит я забежала. В Магните что? Ничего тут. Вот такую колбасу вязанка взяла молочная, 115 Ну, мы рублей. ее всегда берем. Вот. На Антарктик Крилле была акция 75 рублей. Вот такую баночку взяла, хлебушек мазать. Молоко 89 рублей. Кстати, оно не подорожало. Как перед Новым годом было, вот 89 дружба, так оно и осталось. Так. Творожок, это уже по акции, конечно, 85 рублей, поддубный, 300 грамм, 9%. Это нормальная цена. Вот, взяла так. Чай Липтон взяла, 45 рублей, пакетики. Сыр, я не знаю, почему он дешевый, по 380 рублей. Сыр сметанковый, видимо, потому что заканчивается срок годности. Но срок годности заканчивается в марте. Так. И коровка, Виталик любит. Да, это моя Коровка любимая. такая мягкая, хорошая коровка, по 200 рублей кило. Это конфеты. Конфеты. Да, Да. коровка. Тут полкило. Вот. И еще хлеб и батоны. Хлеб и батоны взяла. Все. 700 рублей потратила в Магните.
Так, теперь покажу, что в пятерочке. Теперь вот пятерочка. Ну, пятерочки чуть побольше. Так, что-то набрали. Не поймешь чего. Грудка. Без кожи. Цыпленок бройлерный. Без кожи. Но на каркасе, я так понимаю. 250 рублей килограмм. 900 грамм. Так. Сметана. 67 рублей. 20%. Да, туда откладывай, а потом разберемся. Хрен 28 рублей. Горчица 25 рублей. Я говорил много раз в обзорах, что я беру всегда пятерочную и горчицу, и хрен. Хороший. Потому что хорошие, действительно, они дешево и хорошо. Потому что сколько раз я в горчицу и в хрен, как говорится, вляпывался. Вот самый хороший, это пятерочный, хрен и горчица. Да. Килька 22 рубля баночка стала, а была 19. Мандарины по 63 рубля, что ли, взяла. Но они марокканские какие-то, не знаю. Взяла немножко. Сейчас мы разберемся, тебе покормим, и кота покормим. Мы сами поедим. Так. Кефир 58 рублей, 1%. Огурцы по 165 рублей. Салатик хочу сделать. Да, салатик хочу сделать. И один перец взяла по 240 рублей килограмм. Так, дальше что? Подними пакеты. Да выкини их вон туда, побросай пока на кровать. Так, сыр плавленый, шоколадный, 200 грамм, 5 рублей он написано, я написал. 85 рублей. Масло. А вот с маслом-то я лоханулась. Вот это масло 72% стоит 91 рубль. Да она нормальная, ну можно ее кушать, приличная она. Хоть она красная цена, она нормальная. Ну, почему? Нормально. А взяла вот эту вот, какое-то сладкосливочное, 99 рублей, а оно, блин, оказывается, что 65% жирности. Ну ладно, ничего. Съедим все. Вот такие сосиски баварские. 2 берешь. Если 2 берешь, они получаются по 100 рублей одна. Вот такой еще сыр взяла. 40 рублей он написано. 40 рублей. Да. Это Виола, это вот что-то знакомая марка такая, я уж не помню, чья она. Но читать не хочу читать. 40 рублей, вот такая упаковочка. Итальянская избранная, плавленый сыр. Не знаю, что там за избрали кого. Паштет 67 рублей. Хороший паштет, семейная трапеза. Это Тимошки и Котяушки. 26 рублей. Ну, цена такая же, как была, так и есть. Потому Да. что ее, наверное, никто не берет. Ну, понятно. Ну, они, не, я Ну, как-то это раз... мы им для гостинцев. Для гостинцев, да, сейчас они на морозе были. Да. Сейчас мы их накормим. И вот еще им по 10 рублей красная цена, говядина. 2 пакетика. С хлебушком Побаловать мешать. тоже их надо. У них тоже ведь животные, они же понимают все, друзья. Молоко. Они хоть не говорят, а все понимают. Счастливое детство. Это наше кузьминское молоко. 43 рубля. Это самое дешевое молоко. 43 рубля пакет. Мягкий. Нормальная цена. Такие вот булочки. 20. Виталик пишет, не поймешь. Чего вот написал? Скажи мне, что вот ты написал? 26 рублей. 26 рублей. Вот такая сдоба. 2 булочки сдобные. 26 рублей. Так. Конфеточки. Опять по 250, 35. Вкусняшные. Я люблю такие. Немножко. Ну тут и есть их, господи, 400 грамм. Ой, какие 400 грамм? На 44 рубля. Так. Пшено. Пшено и геркулес. Это пшено дешевое. По 29 рублей. Вот такая. Ну тут 800 грамм, кажется. Нет, 900. 900 грамм это Тимошки варить и коту кашу. И геркулес. Ну геркулес, конечно, это что-то. Уже 17,40. 400 грамм.
Если посчитать, то это получается 17,40 это 35 и... Ну, в общем, ладно, не до точности, но 40 с лишним рублей уже килограмм геркулеса. Вот так вот. А это, про лаваш ты забыла? И лаваш еще. Взяла вот такой. Что это, Зоя, какую-то вкусняшку будет готовить Не скоро? знаю, что-нибудь придумаем. Потом покажем. Он дешевый какой-то, 35 рублей, вот такой лавашек. Все. Ну, Вот всё. и Ну всё. и хлеба понятно, что Ну, мы купили хлеба набрали, да, хлеба. По совету надо в морозилку засунуть. Вот, да, вот у нас в коридоре холодно, нормально там все. Ну да, там в коридоре у нас, если мороз, то в коридоре 0. Да, давайте прощаться, а то мы устали все в дребезги. Ну, в общем, вот так вот. В пятерочке потратила 1600, кажется. Вот 1600, там 700, лекарства, в общем, 2, 3, 4, наверное. Ну, 4. мы там еще покупали, мы же купили еще для стройки, немножко мне там подшпаклевать в одном месте надо. Это Пескосмесь купили. пескосмесь, она тоже стоит, и поэтому Ну, здесь. в В общем, общем, 4000 4000 отвезли. 4000, это нормально, но зато закупились. Это нормально. Закупились надолго, нам хватит. теперь Ну, уже. А то завтра обещают опять да. метель, опять метель снег. обещают, да уже в ночь сегодня. Сегодня, да, обещают. так поэтому, ребят, всем пока-пока, спасибо, кто смотрел наш обзорчик этот. Всем до свидания, Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. не забудьте про колокольчик, День-день-день. чтобы не пропустить наше новое видео. Будет интересно, я думаю. Всем здоровья. Не болейте. До свидания. Пока-пока. Пока-пока.